Социальных, и экономических проблем в регионе. Что нужно сделать, чтобы э, они освободили здание, выходили по городу с оружием, не прикрывали лица масками? Вот что нужно сделать для того, чтобы они э, прекратили вот такой вот свой протест? Какие требования их исполнить? Здесь все очень просто. То, что происходит сегодня в Донецке, уже происходило. И на Майдане мы это видели и методы которые применяют эти люди они такие народа. Это основные принципы, по которым должна развиваться Украина. Не хотят мира, нормально работать, достойно зарплаты, обеспеченности, жить счастливо и обеспеченной стране. Отплевать не хочет. И нужно констатировать тот факт, что, к сожалению, Украина сегодня рассматривается не как страна, не как народ, а как территория со своей уже не существовании. Мы должны положить конец войне. Украина должна заявить о своем нейтральном статусе. Украина должна заявить о своем добрососедском отношении ко всем. Мы должны жить мирно и вести нормальный цивилизованный диалог и с Российской Федерацией, и со странами Западной Европы, и Соединенными Штаты Америки. Россия не должна чувствовать опасности для себя со стороны Украины а Украина не должна чувствовать для себя опасности всех стран. к этому нужно призывать всех. Война, она никогда не просила счастья тем, кто ее начинал, и тем, кто ее веду, а в А кто да. в Славянске? А как террорист. вы считаете, нужен ли референдум 11 числа или 25 числа, нужен ли он вообще? Страна очевидно, что законом про есть. Мы, к сожалению, живем в ситуации тотального беззакония. И сегодня государство не выполняет присущих ему функций. Люди не чувствуют себя защищенными. Государство управления утеряно навсегда, похоже. Мы должны построить страну заново. Построить страну заново и жить с чистого листа. Нужно провести референдум обязательно. Люди сами должны определить, как им жить. Когда мы это сделаем, когда мы построим государство, определим, как этому государству развиваться, назначим органы власти, мы решим все остальные проблемы. Но первостепенная задача определить, как нам жить, с кем, каким путем мы идти. Украина должна определить свое место и роль. Несчастие, а не население встало против действующей власти. Действующая власть пытается содействовать восстановлению. Постоянники тоже самое, что и здесь, но более сдерживаемые, более упластные. А кто захватил? А кто захватил? Простите, девушка, трех сотрудников Альфы? Вы не в курсе? Правый сектор, бандеровцы или, или кто-то такой? Я... Ну, вы, наверное, видели видео, я думаю. В самом деле, Оля, смотрите, большая разница. Ну и что это означает? Ну, мы, ну, это вот похищение людей. <сас> ну так а кто их совершает? Нападение на посты милиции, <сас> нападение на мирных <сас> а граждан. А кто их совершает? Кто вот, например, Владимира Рыбака кто убил из студента КПИ? Вы не знаете случайно? Ну и версии ваши. Если бы я был нападником милиции, из службы безопасности, у которого было бы дело в Кайрусе, я бы могу взять Как вы сами понимаете, я как бы не а как вы характеризуете ситуацию внутри здания? Нет ли там...